Hadi ama bak götüreceksin hiç hadi. Hayır olmaz bir daha olmaz. Atarım memeyi. Gene abla kendimize arkada çocuklar. Sallamasın. Hazırlarım. Şarkı söylüyor. Ayın ikisine kadar işte Cuma'ya kadar herhalde. Cuma'ya kadar kalacağız. Yılbaşında oradasın. Orada kesin. Pazar akşamı uçaklar var. Oh sıçtı. Kim geliyor? Tamam anne. Bunu da götürmüşsün. Oh. Bak bak bak. Oh. Мудрая притча о говне. В лесу жило говно. Однажды в лес пришел мудрец. Говно выскочило из леса перед мудрецом и прокричало грозным голосом: «Я тебя съем!» Мудрец испугался и убежал. Говно боятся в лес не ходить. Потом перед ним выскочило говно и прокричало: «Я тебя съем!» Испугался и пнул говно ногой. Говно завоняло. Мораль: ты можешь бороться с говном, но говно будет вонять. Мудрец пошел в лес. Перед ним выскочил говно. «Я тебя съем!» Мудрец ответил: «Я сам тебя съем». И съел говно. На вкус говно оказалось говном. Мораль: ты можешь победить говно, но вкус победы тебе не понравится. Тогда четвертый мудрец пошел в лес. Навстречу выскочило говно. Ranking the best Coco Chanel.